А слушай, у тебя бывало когда-нибудь пассажир головой люк? Да, один даже вылетел туда. Мог бы ехать аккуратнее. Бревно, осторожнее. Мы лучше помедленнее поедем, но... Подольше. Да, мы можем эти 3 километра ехать и час. Зачем ты хотел, чтобы мы пешком Боялся, пошли? что мы не проедем. Так мы, может, еще... На такой машине. Это дьявол, а не машина. Да. Беги, беги. Ой. Что, сели? Ну, давай выйдем, погонем. Может не вылезти? Здесь тяжелее. Тяжелее лучше, наоборот. Не? Ну, как бы тут так это двоякое. Мы просто за ветку зацепились. Напряженные лица. Ну, если честно, то да. Толканем, да и все. Вы хотите Да, то есть толкать 3 тонны? Ну и что? Ну, это на тонне. Ну, нет. Вдвоем даже не лошадиная сила. Давайте так. Я 750 килограмм, больше не могу. Не скажи. 3 брата вернулись из соседского сада. Первый с 3 яблоками, Всё, второй с 2 погнали. яблоками, третий с солью. Кто бежал последний? Понятно. Да не, вот здесь осторожнее, там Паша, же помнишь, в спуск. прошлый раз тащить как было влом? Давай съедем. Да вы Куда? что, с ума сошли? Да мы здесь не съедем, здесь деревья помешают. Вот с разгончика так что. Все, на выход. Вань, смотри, живой паук по льду ползет через озеро. У меня их знаешь дома сколько? Это в дома, а здесь по льду ползет. Сколько он уже прополз от берега? Метров 100. Не, ну вот где Ваня, видимо, к берегу лучше клюет. Сейчас. Что-то он решил, правда, это слова принять. Шел 17-й год. Да. Прям какой, 1917? Нет, 2017. Костерчик. Сейчас пожарим. Давайте наоборот, как бы от 10 минус. Я считаю по весу. Кто больше весит, тому больше сосисок. Прочитай стих. Я Климу Ворошилову письмо написал. Товарищ Ворошилов, народный комиссар. Я вырасту, а дальше не помню. В общем, стану как свой брат и пойду на фронт. Это что-то из ретро.
Горячего чайку попей, пожалуйста. Вот, давай, ну побей. Держи. Це Это горячий чай. Неправда. Правда, это все неправда. Это все сон. Занято там, ну Знаешь, ладно. есть три танкиста и собака. Вот здесь рыбак. Профессиональный. Пойдем к костру, там типа. Да. Сейчас поедем. Я все сложил уже, я жду, когда кто-нибудь Все, придет ко Паша, мне. пошли. Утро. Ищем рыболовные принадлежности Игорька. Версия дня. Тогда уж собака. Удилище, мне кажется, где-то у нас там. Да, конечно, в доме лежит в мешке. Игорек нашел свой мешок. А где он валялся, а? А внизу валялся. Главное, ты же пошел за этими. За тем, что упало. Ну, что-то не все привез. Есть. Мелочь. Руки. Ну так это руки рыбака теперь. Надо руки рыбака. До вечера. До вечера. Ай!